привет! Снова я на озере. Очередная попытка поймать на поплавок рыбку. Сегодня немножко лучше, чем в прошлый раз, но тоже слабенький клев. Хоть насладиться можно видами. Здесь очень красиво, тихо, спокойно. Можно использовать место для релакса. Ну вот, а по погоде дождя не было. Получилась сегодня отличнейшая рыбалка. Сейчас стою под деревом, жду, может пройдет дождик. Ну, затянуло небо довольно-таки серьезно. Ну ничего, где наша не пропадала. Ну что, дождик заканчивается. Небо начинает приобретать голубой оттенок. Продолжаем потихоньку, или вернее продолжаю потихоньку пытаться ловить рыбку. Ну вот, ни шатка, ни валка, вот такая вот рыбешка потихонечку проклевывает. Посмотрим, подождем, посмотрим, что будет дальше. Ну что, вот сегодняшний улов. Исходя из того, что сегодня и дождь, и ветер, и погода менялась. Ну, слабенький, конечно. Хотелось бы лучше, но по сравнению с прошлой рыбалкой, скажем так, это очень даже неплохо сегодня получилось. Всем пока. Спасибо за просмотр. До свидания.